Ну что, Машка, скучаешь? Я не скучаю, а жду, пока дед не вернется. Так и будешь тут сидеть? Давай ждать вместе тогда. Мам, почему он сказал дома сидеть? Не разрешил поехать с ним? Ну, потому что он не хочет, чтобы мы волновались. Но ты же все равно волнуешься. Да, волнуюсь. И все равно он у нас самый-самый лучший на свете. Правда, Машка? И мы будем ждать его столько, сколько потребуется. М? Ты можешь мне объяснить, что произошло? Люда, я столько сил, денег и времени потратил на тебя и твоего сына, а ты срываешься среди ночи и бежишь своему бывшему мужу? Ты считаешь это правильным? Так должно быть? Может быть, Люда, но только не со мной. Дэвид, что ты говоришь? При чем здесь деньги? А при чем здесь твой бывший муж? Сколько я тебе должна? Значит, ты так говорите. Сколько я тебе должна? Счет я оставлю в квартире, Люда. Ты хочешь сказать, что папа Любавы отец Игоря? Ну вот видишь, какая-то у меня умная девочка. Он бросил тебя? Нет. Да и о том, что у него есть сын, я догадалась только сегодня. Но это же так больно. Это очень больно. Очень. Но Игорь не виноват. Конечно, не виноват. Игорь хороший. Конечно, он очень хороший. Не плачь. Не плачь, мой маленький. Спасибо тебе, что переживаешь за меня. Я тебя люблю. Я сейчас. Пойдем домой. Иду. Медленно тянется время. Может быть, мы с Левой допустили какую-то ошибку, и эмбрион не прижился? Наденька, ну как? Что-то есть? Я пока ничего не вижу. Наверное, такая у меня судьба. Не шевелитесь. Смотрите, точка. Где? Я не вижу. Где? Эмбрион прижился 5 недель. Точка. Наденька, точка. Рома, точка. Это поздравляю. Это хорошо. Поздравляю вас, поздравляю. Здравствуй, Гриш. Привет. Подожди, пожалуйста. Я хотел с тобой поговорить. Мы очень давно не виделись. Ну, говори. Мне так плохо. А ты даже ни разу не пришел ко мне. Понятное дело. Радости мало. Ты говорил, что любишь меня. И даже замуж звал. Вообще не помню такого. Наснилось тебе, что ли? Колесникова. Какие страсти. Пойду я, разбирайтесь. Постой, Гал, постой. Подожди. Слушай сюда. Разные у нас с тобой дороги, понятно? Если я и женюсь когда, то не на дочери убийцы. Гал, пойдем? Пока, Колесникова.